Мое исследование называется «Как починить ветер». Летом на даче я увидел, что бабушка на огороде расставила яркие вертушки. Когда дул ветер, они крутились, и птицы не подлетали к грядкам. Тогда я решил знать, как ветер помогал людям раньше и помогал сейчас. В древности жители Египта делали паруса для своих кораблей. Когда дул ветер, они могли плыть без весел. Многие лодки с парусом из пластиковых бутылок. Еще в древности жители Египта придумали ветряные мельницы. К ним прикрепляли крылья, и когда на них дул ветер, они вращались и вращали каменные жернова. Чтобы понять, как работает мельница, я ходил в музей деревянного зодчества в Майском Кремле. С помощью таких крыльев ноль больших получают даже электричество. Крылья по кругам лопасти сами поворачиваются в сторону ветра. Когда они вертятся, тогда срабатывает генератор, и он превращает силу ветра в электричество. От электричества у нас дома все работает. И холодильник, и телевизор, и свет. Для этого нужен только ветер, и поэтому ветряной генератор не загрязняет окружающую среду. Мой домик делал из пластиковых бутылок, а ветряной генератор мы собрали из набора профессора Николя. Если лопасти покрутить, в домике загорается свет. Все мои макеты сделаны из пластиковых бутылок. Это нам помогло исследовать силу ветра. Если мусор использовать еще, тогда мусора станет вокруг меньше. Чтобы ветер помог, надо к ветру направить поверхность. Это получается из воздуха даже электричество. Ветер помогает делать самую тяжелую работу. Ветряной двигатель не загрязняет окружающую среду. Спасибо за внимание.